Всем привет, друзья! С вами я, Рика Кот. Сегодня я играю в другой карте. Я живу в таком вот домике ведьмы. Сегодня мы будем этот домик как бы усовершенствовать. Извините, пожалуйста. Вот. И это мой брат был. Вот. И, значит, посмотрим, что мы сможем здесь сделать. Ну, во-первых, давайте все-таки расширим его там, не знаю, сделаем второй этаж. Это даже будет очень хорошо. Так, перейдем, значит... Ах, да, я не туда зашел. Давайте каждые блоки перестроим в... Ну, давайте... Нет, в камень. Булыжник. Булыжник. Так. А деревья мы заменим в... Ну, давайте. Гладкий андезит, что ли? Андезит. Да, гладкий... Ой, гладкий андезит. Так. Так, так. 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 Так, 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 так. Вот сюда. И когда я построю, вы увидите, что получилось. Ага, а тут не получается сделать стоп, потому что мне сейчас я снимаю с ютуба. Ну, они с простой... Ой, что я сделал? Ну ладно, еще лучше. Я снимаю с ютуба, а не с простой камеры. Вот. Ну, давайте, хорошо. Вам тоже будет интересно, вы тоже сможете сделать это, если хотите. Оп, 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 а ромашка, а ну-ка, иди сюда, ромашка, иди сюда. Все, все так. Ставим булыжник, ставим, давайте 2 горшка и ставим внутри них ромашки. Все, поехали дальше. Так, здесь... О, вот уже красиво получается. Так, давайте займемся... О, я никогда не видел этого. Никогда. Я просто думал... Ну, хорошо, будем знать. О, что я накосячил. Ребята, я очень сильно накосячил. Так, давайте... Ой. Давайте... Опа. Все. Все. Так. Красиво выглядит. Очень даже красиво. А здесь мы заменим... Давайте... Ой. Ну... Были так из тропического дерева. Но будет забор из темного дуба. Давайте. Из темного дуба. Ой. Я накосячил. Я люблю накосячить. Так. Давайте, значит. Давайте так. Так. Впрочем, внизу не... Опа. О, а это... Ладно, я обязательно потом там раскопаю. Я обязательно там раскопаю. Так. Так. Опа. И еще. Ребята, пожалуйста, давайте наберем на этом видео хоть бы 11 или 10 лайков, пожалуйста. Если у нас получится, я обязательно придумаю новое видео, в котором... Нет, я не хочу раскрывать секрет. Так что, пожалуйста, давайте наберем на этом видео честных очень много лайков. Ну, 10-11. Ладно. Так, опа, уже ночь наступает. А вот я не хочу ночи, поэтому пишем time set где-то set day times day. Что? Странно, странно. Давайте попробуем еще раз.
Time. Set. Day. Times day. Опа. Наверное, я что-то просто неправильно написал. Я просто смотрел на клавиатуру. Ну ладно. Так. Опа, готово. Так, здесь готово, здесь не готово. А что-то у нее как-то мрачно. И поэтому... Да что ж такое-то? Я кое-что поменяю у нее здесь. Так, вот так вот. Да, было так. Ну а теперь мы сделаем, значит, так. Убираем это. И делаем где-то. Ах, да, у меня уже есть все. Осталось снег, нажимная плита. Нажимная плита. Где же они? Где плиты? Странно. Так, вот, да. Хотя лучше каменную. Так, где-то вот. Так, возьмем заранее стекло. Хотя нет, не хочу этого цвета. Хочу, давайте, серую. Да. Оп. Все. А сюда мы поставим как раз. Я сказал, поставим. Да? А он не принимает, да? Тогда хорошо. Поставим на втором этаже. Ладно. Потому что я же сказал, что мы будем перестраивать ее дом. Поэтому я лучше сделаю это на втором этаже. Но сначала нужно доделать здесь. Жаль то, что я сегодня снимаю с Ютуба, а не с простой камеры. И я не могу сделать стоп. Я бы сделал, чтобы вы не мучились, а сразу после паузы посмотрели, что у меня получилось. Блин, да уйди ты отсюда. Ах да, у меня же есть меч. На тебе, на. Опа. Фу, не хочу. Все. Так. Так. Перестроили. Дальше. Будем делать дальше. Так, сюда. Все готово. Осталось перестроить пол. Дайте я лучше его снизу перестрою. Ой, что я делала? Так, у меня уже есть немножко каменного пола. Так, давайте сюда. Все, кажется. Сделал. Я сделал. Так, теперь убираем здесь блоки и ставим на место их другие. Так, я сделал, да. Так, надеюсь, над этим видео наберется хоть бы 10 лайков. Мне этого достаточно. Так, и, пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Так, дальше что? А дальше где-то. Нет, это не здесь. Вот здесь вот. Да. Это здесь. Так. Угу. Ломаем это все, ломаем. Так, готово.
Нужно было сразу брать. Опа. Да что ж такое-то? Просто такое совпадение в глазах совпадение простого булыжника и этих булыжников, и поэтому не понимаю, я правильно поставил или нет. Вот сейчас правильно. Так, здесь. Потом, потом. Да Странно. Да. Да, вот так вот. Ой. Да, это долго делать. Ребята, если вы будете это делать, то вам придется над этим потратить очень много времени, как я. Так, дальше. Дальше, чтобы наш домик был позаметнее, мы сделаем его из... Ну, давайте... из лаймовой шерсти. Сложно читать, сложно. Так, не здесь, вот здесь. Второй этаж будет маленький, но ничего. Так что мы будем делать еще и третий этаж. И смотрите этот ролик до конца. Так, вот так вот. Здесь оставляем место для окон. Так. И вот здесь. Ой. Да, так, а где мы? Окна? Я что, окна променял? Ну ладно, да не нужно мне это, мне окна нужны. Где? Вот, серые стеклянные окна. Ну, давайте. Хорошо, сделаем... Да что я выбросил? Сделаем... Вот так вот. И ромашку можно вообще удалить, потому что я сделаю не ромашки, а какие-нибудь другие цветы. Так, дальше. У нас будет дом разноцветный, поэтому давайте. Ой, нет, не разноцветный, а почти что весь зеленый, только я сделал его из изумруда. Ой, что я делаю? Оп. Опа. Сюда и сюда. Нет, ну вот, так-то лучше. Давайте возьмем гладкий андезит. Какой у нас крутой и разноцветный получается дом. Да что ж такое? Хороший дом. Так, из андезита это уже будет второй этаж. Давайте сделаем из булыжника вот такой вот. Так, нужно не забыть оставить место для лестницы. Вот там вот будет лестница. Да, Нет, хотя нет. Давайте снизу будем делать пол, чтобы посмотреть, где будет... О, вот, как раз здесь будет лестница. Так, давайте. Ну, пожалуйста, поставьте за этот ролик лайк, потому что домик получается на самом деле крутой. Так, поставим дверь. Давайте. Вот эта дверь мне нравится. Меч потом. Не. Да что ж такое? Да, я должен. Жаль, что две двери нельзя. Так, не забудем про факелы. Давайте возьмем пару этих. Ой. Так, давайте пока что положим туда. И пару этих. Все. Хотя это горшочек нужно. Сюда вместе
С дверью. Дверь потом мы поставим еще кое-где. Так, где у меня место для лестницы? Я что, его тоже задел? Вот я дурак. Да, вот оно. Так, берем, значит, лестницу. А она же здесь бывает. Странно. Странно. Да где же она? Угу. Странно. Стойте, я знаю, что мы поставим вместо факелов. Где это? Я сейчас только что это... Нет, не здесь было, не здесь. Вот здесь вот, кажется. Да, вот. Да ё. Все, эти факелы нам не нужны. Ну, может быть, из редстоуна нужен? Ну, ладно. Ага, не. Да нет. Вот всегда вот так вот. Всегда. Так, уходи отсюда. А вот эти мы сделаем, стержень эндера мы сделаем потом. Так. Как бы я не привлек сюда никого. Так, вот как раз лестница. Сюда. Так, лестница. Давай. Все. Так. Ребята, вы слышите эти шаги? Что? Блок земли? Ребята, он же там не был. Что? Странно. Ребята, это меня пугает. Вы же слышали, как будто бы кто-то специально открывал дверь. Открывал и закрывал дверь. Это странно. Это очень странно. Странно. Ладно, забьем на это. Здесь. Так, вот так. Так. И третий слой. А хотя вот здесь вот может и так. Осьминоги опять. Да. Ничего. Ой, там. Да ничего. Они вреда нам не придаст. Так. Это будет не заключительный этаж. Мы сделаем 5 этажей. Так, значит, так. Это что-то я накосячил. Опять я накосячил. Да что ж такое? Нужно 4 слоя. Не люблю, когда я накосячил. Так. Ой. Опа. Вот теперь все правильно. Итак, вот здесь. Хотя, думаю, это будет заключительный этаж. Что-то я забыл. Вот. Я думаю, это будет заключительный этаж. И мы в следующем видео, если мы, конечно же, наберем 10 лайков, то тогда мы обязательно в следующем видео мы достроим этот прикольный домик. Не здесь была лестница, и не здесь. Опа, здесь. Так, давайте сюда, и сюда, и туда. Все. Так. Все. Так, уютный домик. Очень уютный домик. Давайте лучше вот так вот. Вот так вот. Ну да, хорошо. Ну а теперь будем расставлять всякие... Что?
Кто здесь? Так, нужно взять меч. Нужно быстро взять меч. Ну, кто открыл? Кто здесь? Ребята, это меня начинает пугать. Кто мог открыть дверь у нас? Правильно, Артем. Кто мог открыть дверь? Не паук же. Да, не может она... Или зомби там с крипером. Нет, никто не могли открыть дверь. А ну-ка, давайте осмотримся здесь. Кто тут идет наши Да двери нету. открывать? Нету. Да. Надеюсь, когда я вернусь, никто не поломает мой дом. Потому что если все-таки так будет... Фух, нет. Ну тогда кто же ломает... Ой, открывать дверь? Кто мог... И вообще осьминог тоже не мог открыть дверь. Вот именно. Так, я что-то не влезаю. Эй. Стоп. Давайте хоть бы окна здесь сделаем. Потому что их-то я могу сделать. Так. Вы слышали? Кто-то пришел. Так, меня это надоело. Нас это, кажется, пугает. А где дверь? Где? Ах, да, это же второй этаж. Вот сейчас, когда я вернулся сюда, я дверь не закрывал. Так что пугаться нечего. Так, давайте теперь будем расставлять вещи. Это все уходит. Так, это тоже. Так, значит, нужно, во-первых, освободить инвентарь от всякой ерунды. Вообще, кто открывает нам дверь? Уходит. Это тоже уходит. Меч уходит. Факел уходит. Остается вот это. Так, цветы. Цветы, я говорил то, что мы расставим другие, так что потом синюю орхидею. Вот, синюю орхидею. Она мне по вкусу. Только нет, только нам нужны сначала вот сундук. Да что ж такое, я стекло не убрал. Так, дальше что? Дальше, ну, столик зачарований и наковальня нам тоже понадобится. Почему бы и нет? И кроватка. Все остальное потом. Так, опа. Утро наступает. О, что? Что? Так, так, все, я не буду убирать меч. Сейчас возьмем меч и положим его сюда. Место стержня Эндра. Ну, так. Ну, держись. Это ты мне открывал дверь? Ты? Ах ты ж, ей повезло то, что она упала в воду. Ну, держись, ну, держись. Я тебе покажу. На! Yes. Опа, опа, здесь красиво. Ладно, так. Ну ладно, я хотел написать уже Times Day. Ну ладно, уже как бы утро само наступило. Так, закрываем. Так что мы хотели расставить? Здесь, значит, будет кроватка. Здесь будет наковальня. Так. Слушайте, зачем мне эти штуки? Нет. Расставим печки, да. Да, хорошая идея. Ну а верстачки мы расставим. Давайте тоже вот так вот пофантазируем. Вопа. Очень красиво получилось. Потом, Тёма, горшочек потом. Очень уютненько и красиво. Так, давайте пойдем дальше. Так, здесь. Вот. Здесь. Ну, сундучок давайте
положим сюда, вот так вот. И вот так вот. Все. Печка, ну, здесь должно быть тепло, так что будут 2 печки. Будет... Хотя давайте в нашем доме будет много тепла, так что печек мы сделаем побольше. А, потом сундук не сможем открыть. Ну ладно. Ладно, ладно. Так, цветочек будет... я ступил сейчас. Ну, давайте сейчас, подождите, вот столик зачарований. Ну, а цветочек мы... у меня есть идея, куда мы поставим цветочек. На 3-й этаж, только это уже в следующей серии. Запомните, в следующей серии... Так, меч пусть останется, только посмотрим. Так, ну, почему у меня меч не за спиной? Вот сейчас он у меня в руке. Ну, странно. Странно, очень странно. Ладно, давайте дальше пойдем. Сундучки мы расставим тоже в следующей серии. А также здесь нужны, ну, я думаю, достаточно вещей. Так. О, слушайте, а давайте расставим везде коврики. Очень хорошая идея. Так, коврики у меня находятся здесь. Давайте красный ковер, только красный. Вот так, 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 вот так. Ага, там нельзя уже. Так, поднимаемся и напугался. Так, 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 так. Так. Ребята, вы слышали? Вы слышали только что? Ну, держитесь мне. Ой. Да что ж такое? А ну-ка, давайте. Эй, здесь кто-нибудь есть? Странно. А ну-ка, давайте-ка, вот, как я обещал, мы же раскопаем здесь. И что? Ай, я зря только сделал. Осьминог, кажется. Где? Я это сделал просто зря. Да Так, нет, это необъяснимо. Иди сюда. Что? Меня кто-то звал? Может, туда пойти? Так, возьмем факелы. Ах, да, я же их выбросил из инвентаря. Все, возьмем. Так, мне нужна еще кирочка. Кирочка у меня здесь. А вот коврик я зря выбросил, потому что эти вещи все оставим, кроме кровати. И хотя, да, кроме кровати. Так, тихо, меч в руки. Меч в руки. Не, кажется, я иду не в ту сторону. Возьмем факела. Сейчас нам нужно будет переходить. Тогда поставим здесь вот простые камни. Обожаю паркур. У-ху. Так, давайте. Опа. Опа. Ну. Опа. Так, берем факела. Ой, как страшно. В темноте ходить. Еще потоком. Так. Слушайте, ребята, Я... Что? Стойте. Привет. Вот кто это делал. Не, зомби не умеет меня звать. Так, стойте, я сейчас... Вот. Да, я знал. Ну, где-то я здесь видел паутину. Ну ладно, так, стоп.
Что? Там была там трава. Вот. Что? Может, что-то есть тут? Это Ну-ка, давайте. получится. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Нет, тут ничего нет. Странно. Странно. Ладно, давайте вернемся обратно по факелам. Так, факел. Да что ж такое-то? Давайте пойдем обратно тоже паркуром. Ай! Все, гейм овер. Тём, не трогай. Опа! Вот, мы дошли до сюда. Да, ночь скоро. Не, ночь. До ночи еще долго ждать. Так, зайдемте в наш дом. Ну кто? Тихо. Тихо. Да что ж такое-то? Ребята, кто это? Кто это делает? Кто это делает? Кого, может, это наша? Хорошо. Это нам уже надоело. Эй, иди сюда, я тебя не боюсь. У меня есть меч. Что это было? Алмазный меч. Ты слышишь? У меня есть алмазный меч, я тебя не боюсь. Ой, извините. Что-то в камеру ударил вообще. Так. Ну, странно как-то. Странно. Давайте-ка сейчас поднимемся на второй этаж и зачаруем себе меч. Так, прочность, острота. Дайте вот так вот. Да кто это такой, ребята? Вообще, кто? У тебя что? Давайте, стоп. А ну-ка, иди сюда. Так, и давайте поставим к нему еще простой меч. Все, сундучок не нужен. Кто это такой сейчас был? Ну все, нам это надоело. Так. Ну. Дайте-ка. Стойте. Дайте-ка. Я знаю, что делать. Ребята, только ведем себя очень-очень тихо. Так. Где-то. Ну. Так. Вот. Стоп. Да. Это... Не, нам нужно вот это. Нет. Ну, вот я сглупил. Так. Во. Все. Ребята. И ждем, когда кто-то придет. А ну-ка посмотрим. Все. Кажется, он знает, что я здесь. Ну ладно, хорошо. Значит, вот такой вот домик мы с вами сделали. Давайте я его покажу вам еще раз. Вот такой вот домик мы с вами сделали сегодня. С вами был я, Рика Кот. Всем удачи и всем пока.